Экскурсия по 25 монастырям Новгородчины в одном месте и за короткое время. Музей художественной культуры открыл выставку, посвященную наследию новгородских монастырей. О святынях, их основателях, история жизни, разрушений и возрождения древних построек в архивных документах, фотографиях, картинах и даже копиях калек, снятых с ранее утраченных фресок. Фотографии, художественные полотна и архивные документы организаторы выставки решили дополнить еще и видеотрансляцией. Например, здесь можно увидеть, как церковь Успения на Волотове на специально монтированных экранах. Здесь транслируется фильм Аллы Осиповой «Время собирать камни». А на втором экране можно узнать историю Волотова монастыря в фактах, документах и фотоархивах. Мы кланяемся, входя в первый зал, кланяемся истоком, на чем строится духовная цивилизация края сегодня. Второй зал – купол небесный, содержитель этот взгляд, пронизывающий нас насквозь, это наше поклонение небу, это верхний мир. И срединный мир обзор, панорама, это чтобы мы вошли в это пространство в этой особой цивилизации, монастырского аскетизма. Организаторы экспозиции нарочно соблюли такую последовательность. Создается впечатление, что знакомишься с монастырями, находясь в их сердце, церкви. Основой выставки стала монография Людмила Секретарь. История монастырей Великого Новгорода и Окрестностей. Правда, в экспозицию вошла лишь часть описанных построек. Из тех 64, которые существовали в 16 столетии, это был период, когда закончилось потом уже формирование дальнейших монастырей. Вот остальные утраченные монастыри, которые, место которых даже неизвестно высели, не выявлено, они показаны будут уже в форме электронной версии. Экспозиция стала наградой за участие в конкурсе Музея Русского Севера. Проект настолько поразил и заинтересовал его организаторов, что на создание был выделен специальный грант. Результат превзошел все ожидания. Экспозицию сравнили с уже получившим высокую оценку музейным цехом фарфора. Снова минимальные средства, минимальные сроки. И тем не менее, эта экспозиция, безусловно, является сама по себе объектом искусства пока еще плохо осознанного нами, пока еще редко поминаемого искусства музейной экспозиции. Кроме эстетического значения, выставка «Культурное наследие» новгородских монастырей имеет и вполне практическое применение. Побывав на ней, можно составить вполне реальный экскурсионный маршрут. Для ориентирования создали специальную карту, а все экспонаты расставили в соответствии с четырьмя сторонами света. Мы видим южная окраина да, Великого Новгорода, Северная, соответственно, восточная и западная. То есть, побывав здесь, человек может увидеть, выстроить себе маршрут, и мы надеемся, что в дальнейшем не сначала ехать смотреть памятник, да, а прийти, посмотреть, влюбиться, составить для себя маршрут, и дальше уже с туристической фирмой ехать в то путешествие. Два маршрута в музее уже составлены. Первый предлагает проехать Свежище, Хутынь, Волотова, Десятинный монастырь. Второй – от Волотова в Юрьево, Пирынь и обратно в Десятинный монастырь. Вера Журавлева, Илья Школьников. Новости Великого Новгорода.